Всем привет, ребята! Вы на канале Дигла. И сегодня будет влог у моего друга. Угадайте, кто? Чайников Егор. Подписывайтесь на него. Все, давай. Это Авакофукен. Он в стендовчик играет. Егор делает шортс. Поприветствуйся. Всем привет! Подписывайтесь на меня, если не лошары. Это моя сестра. А, ты что пинаешься? Ты кого смотришь? Слышь, ты кого смотришь, Егор? Владислав. Владислав. О, сейчас лимонадик попью, пацанчик. А, Егор, у меня шавуха еще осталась. Сейчас будет обзор, как я ем шавуху. Так. Ребят, меня нормально видно или что? Я не понимаю, что. Пацанчики, погодите. Егор, посмотри, меня нормально видно? Привет! Это я, Егор Чайников. Подписывайтесь на меня. Это у нас Дигла. И он тоже снимает прямой эфир. Какой прямой эфир? Ну ладно, он снимает видео. А вот у него сеструха. Сестра у него любит подраться. Ну-ка, Софа. И простите, что так все плохо. Но, пожалуйста, Вкусно? подпишитесь еще на Авакофукен. Ой, кайф. Не подписывайтесь. Ладно, подписывайтесь на него. У меня сеструха уеси бьет. Если что, Какое Дигла? подписывайтесь на Дигла. Пожалуйста. Вот это у него сеструха. Вкусно так-то, пацаны. Но не очень вкусно. Знаете, почему не вкусно? Потому что это шавуха у Маратика. Ой, Егор, покажи Террик Голд сюда. Кстати, вот смотрите. Террик Голд сюда покажи. Уйди. Иди нахер. Ну уйди. Уйди, ладно. Ой, я чуть салфетку не съел. Егор, я чуть салфетку не съел. Ой-ой-ой. Как она злится. Софа, скажи привет. Ну скажи привет. Ну скажи привет. Ну скажи привет. Это... Он кушает сочную шавуху. Ага. Вот. Она не очень вкусная, потому что она у Маратика. Да. А Маратик ее не умеет готовить. Угу. Это правда. А вот у нас Аккуратнее. в Волжском Нормально районе... снимает? Да. В Волжском районе Удмуртская республика есть в центре шавуха. Вот у него вкусная. Да. Азер. Там Какой готовят азер? Азербайджан. Азербайджан. Вот сейчас заснимем, как этот лошок. Это, кстати, мой телефон. А, так ты что делаешь? Вид загораживаешь. Егор. Ой, Егор Чайников. Ну да, Егор, в принципе. Вот это лошок-петушок, который кушает как свинья. Вы посмотрите, он кушает как свинья. У него колбаска падает, огурчики, майонез. Он кушает как свинка. Потому что он пиндорас. И не подписывайтесь на Дигла, пожалуйста. В смысле? Кто подписан на Дигла, отписывайтесь, пожалуйста. Потому что он матерится на своих видосах. И он лошара-петушара. Всем пока. Завтра сниму еще один влог. С вами был Егор Чайников. Подписывайтесь на мой канал. На Дигла, пожалуйста, не подписывайтесь. Подписывайтесь. А у меня эта запись идет. Сколько там минут, посмотри. 4 минуты. Окей. Угу.
Шавуха вкусная. Это я, Егор Чайник. Подписывайтесь на меня. Это у нас Дигла. И он тоже снимает. Мой Какой прямой эфир? Ну ладно, вот и вы посмотрите. Скажи что-нибудь на камеру. Да? Его любит подраться. Видали, какой он свинус? Вы посмотрите, как он свинячит. Вы посмотрите. Вы посмотрите. Ты запись вырубил, баран. Ты запись вырубил. А, идет, да. Пожалуйста. Вот посмотрите. Вот это у него сеструха. Я не понимаю. А вон там жердяй тупоголовый. Все, всем пока. С вами был